За 10 месяцев работы, то есть с марта 2014 года, колл-центром принято 156,5 тысяч звонков. При этом среднесуточное количество звонков, которые принимаются оператором, составляет в пределах 520. Также около 800 сообщений пришло за 2014 год на единую электронную почту колл-центра. Процент потерянных звонков составляет около... 3%. Среднее время разговора оператора с абонентом около двух минут. По первому месяцу 2015 года мы приняли э, приблизительно э, 16 тысяч звонков. Не увеличилось среднее время разговора, то есть мы смогли также на уровне двух минут обработать все заявки. Э, в общем, то есть это месяц на уровне приблизительно осенних осенних месяцев, когда мы принимали от 15 до 20 тысяч звонков. Самым крупным у нас, конечно, был декабрь из-за графиков аварийных отключений. Там до 28 тысяч звонков пришлось на месяц. В среднем 60% всех принятых звонков приходится на отсутствие электроснабжения и качество услуг по электроснабжению, например, напряжение в пределах 20% всех принятых звонков это предоставление информации справочного характера, 8% это тарифы, льготы и предоставление показаний приборов учета нашими абонентами, остальные 12% это вся другая информация, договора, информация по приборам учета и прочее. У нас есть два номера телефона, 0800-504-201 это номер телефона, который полностью оплачивается Николаев Энерго, как входящие, так и исходящие направления на этот номер, что с мобильных телефонов, что со стационарных. И есть короткий городской номер телефона 530661, звонок тарифицируется по тарифам Укртелекома. Также действует единый адрес электронной почты, колл-центр собака Energy MKUA. И в любой момент абонент может для сообщения нам какой-то информации оставить свое сообщение в форме обратной связи на нашем официальном веб-сайте www.energm.ua в разделе «Горячая линия». Также в голосовом меню самообслуживания предусмотрено для оставления нам информации, если по каким-то причинам вы попали в голосовое меню самообслуживания, но не можете связаться с оператором, там есть форма, для того, чтобы оставить нам голосовое сообщение на автоответчик. Они все точно так же прослушиваются оперативно и на них, отрабатываются, на них предоставляются ответы.